правда ли, что Аллах любит чихание? Ислам – это образ жизни, свод предписаний, который дает ответы на все вопросы. Он регулирует каждую сферу жизни мусульманина так, чтобы у него не оставалось вопросов. Имея в распоряжении предписания относительно всякой вещи, даже самой обыденной и вроде бы незначительной, такой как чихание, например, мусульманин может выполнять ее наилучшим образом и получать за это награду. Это ли не благо и милость Аллаха? В хадисе сказано: «Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту. Поэтому, если кто-то из вас чихнет, пусть воздаст хвалу Аллаху». Ответить на чихание является обязанностью мусульманина перед другим мусульманином. 4 вещи для мусульманина является обязательным выполнить по отношению к своему брату-мусульманину. Навестить его, если он заболел, присутствовать на его погребальной молитве, если он умер, ответить ему, если он пригласил, и обратиться за него с мольбой, если он чихнул. Что делать чихнувшему? Первое – прикрыть лицо ладонями. Если кто-либо из вас чихает, то пусть прикроет свое лицо ладонями, чтобы приглушить звук. Второе – произнести дуа. Если кто-либо из вас чихнет, то пусть скажет «Альхамдулиллахи Раббиль Алямин» – «Хвала Аллаху, Господу миров». Третье – ответить на «Ярхамукаллах», а он пусть им ответит «Яхдикумуллах ва юслиху балякум» – «Да поведет вас Аллах прямым путем и приведет в порядок ваши дела», а он пусть им ответит «Яхфирулляху лана валякум» – «Да простит Аллах нас и вас». Что делать, если кто-то рядом чихнул? Первое – произнести дуа. А ему, тому, кто чихнет, следует сказать «Ярхамукаллах» – «Да помилует тебя Аллах». Если кто-либо из вас чихнет и восхвалит Аллаха, то обратитесь за него с мольбой. А если он не восхвалит Аллаха, то не обращайтесь. Однажды 2 человека чихнули в присутствии пророка, да благословит его Аллах и приветствует. И одному он сказал: «Да помилует тебя Аллах, ярхамукаллаху». Другому же он этого не сказал. Тот, кому он этого не сказал, спросил: «Почему, когда чихнул такой-то, ты сказал: да помилует тебя Аллах, а когда чихнул я, ты не сказал мне этого?» В ответ ему пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Этот воздал хвалу Аллаху, а ты хвалы Аллаху не воздал».